Думаю, каждый, кто играет в игры, испытывал ощущение сильнейшей вовлеченности в игровой процесс. Когда вы, погрузившись в происходящее, испытываете ярчайшие эмоции. У вас пробегают мурашки по телу, на лице появляется непроизвольная улыбка, а желание продлить этот момент заставляет вас двигаться вперед. Кстати, этими ощущениями и воспоминаниями очень хорошо пользуются маркетологи. Но сегодня не об этом. Так о чем же я пытаюсь вам поведать? Думаю, без примеров тут не обойтись. Вспомни игры, которые спустя годы до сих пор отзываются приятными воспоминаниями, о которых ты вспоминаешь за какие-то конкретные события. Может, игровая ситуация, кат-сцена, неожиданный поворот сюжета или просто случайная фраза проходящего мимо NPC, который стал твоим девизом по жизни. Эй, так ты умеешь варить зелье, да? Может, сваришь мне пивка? Но прежде чем мы начнем разбирать, почему так происходит, как добиться подобного эффекта и зачем этого ощущения нужно добиваться, хочу с вами поделиться парочкой моментов из своего игрового опыта, которые отпечатались ярчайшей вспышкой, из-за которых я до сих пор смотрю с теплом на франшизы даже тех игр, от которых давно попахивает. Вы когда-нибудь играли в гоночный симулятор? Хотя Need for Speed скорее можно назвать аркадными гонками, но не суть. Я до сих пор вспоминаю с теплотой такие части, как Underground или Most Wanted. Но думаю, наши воспоминания раскрашивают игры гораздо ярче того, чем они являются на самом деле. И вот я, сидя в компьютерном клубе до поздней ночи, гоняю по улицам Олимпик-Сити, находясь в состоянии потока до такой степени, что по итогу меня выгоняют за полночь. Барни, как ты попадаешь назад? Я же алкаш, я никогда не помню, как я что-то сделал. Каждый раз, побивая свои рекорды, разгоняясь все сильнее, я ощущал, будто мне покорилась новая вершина, отчего непроизвольно на моем лице появлялась гримаса удовольствия, отчего мне все меньше хотелось отрываться от игры. Это была та ситуация, при которой совпало абсолютно все. Это было начало лета. По разным причинам из знакомых никого не было. Компьютерный клуб был полупустым. А к концу дня я в принципе был местным королем, который мог ржать в голосину, и никто меня не мог заткнуть. А Шила в одном месте подгоняла меня пробовать игры в поисках отдушины в эти жаркие дни. И вот сошлись звезды. Окружающая ситуация, эмоциональный настрой, потребности и происходящий игровой процесс создали ситуацию, при которой я просто взрывался от эмоций. И вот мы здесь. Хоть я давно уже не играю в гонки продолжительное время, но все с таким же удовольствием вспоминаю те дни, проведенные в клубе. У людей, которые любят игры, наверняка есть проекты, которые они сразу вспоминают при упоминании вопроса: какая твоя любимая игра? Не обязательно, что игра хорошая, бьющая рекорды продаж или у всех на слуху. Просто так получилось, что эта игра стала вашей. Стала частью вас и разгорается каждый раз, когда вам задают подобный вопрос. Вот, например, я. Поиграв в сотни игр, могу назвать кучу хороших игр, которые стоит поиграть, потому что они выполнены на уровне. Но это не значит, что это игры, которые я могу назвать любимыми, так как для таких эмоций на самом деле должны сойти звезды, вследствие чего вы как маньяк будете искать похожие проекты в поисках схожих эмоций, или ждать продолжения, что не всегда помогает. Еще одним из таких примеров это серия игр Devil May Cry, а если точнее третья часть, с которой я и начал знакомство с этой франшизой. Опять же, локация лето, но уже море. И снова игровой клуб, который находился в 80 метрах от пляжа, в котором стояла куча PlayStation 2. Проходя мимо этого клуба, я частенько на часок зависал, смотря на то, как люди играют в различные игры. Одной из таких игр и была DMC 3. Ну и по итогу на пляже я провел значительно меньше времени, чем за этой игрой. Наверное, сейчас я уже не смогу передать подробно те эмоции, которые меня привлекли в эту игру, но точно могу вспомнить, что мне нравилось. Музыка, которая сопровождала каждую боевую сцену и которая просто умоляла, чтобы ты как можно меньше отхватывал от врагов и использовал все, что у тебя есть в запасе у Данте. А механик там было достаточно, чтобы любой бой превратить в настоящий танец. Конечно же, при наличии прямых рук, чего в том возрасте мне явно не хватало. И конечно же безмерный японский пафос, который отражался не только в игровом процессе, но и особенно в кат-сценах, где вы еще увидите персонажа, дразнящего Цербера и беспокоящегося о куске пиццы, пока его протыкают куча серпов. И да, в эти моменты я и влюбился, даже при наличии кучи народа вокруг, так как этот клуб располагался прямо у дороги, по которой люди ходили на пляж. Придорожный игровой клуб.
В наше время это звучит достаточно забавно. This party's getting crazy. Let's rock. Ну и конечно же, вследствие таких воспоминаний я искал похожие эмоции от игр. Bayonetta, Dante's Inferno, Castlevania Lords of the Shadow и другие игры, которые я играл после, привлекли мое внимание благодаря DMC. По крайней мере, по одной из причин. Предаваясь воспоминаниям, могу сейчас вспомнить много игр, которые запомнились мне. И за каждой из них будет стоять своя история. Личная, возможно, незначительная, но дорогая лично мне. Не буду детализировать, просто перечислю игры, которые мне вспоминаются сразу как пример ярких эмоций. Spider-Man 2019 года, Гнев Асуры, Ведьмак 3, Sekiro, Ori and the Will of the Wisp, Hollow Knight, Assassin's Creed Black Flag, Batman Arkham Knight, Disgaea и многие другие игры, которые оставили на мне определенный след. Так к чему я все это рассказываю? Подобные ощущения вы могли испытывать не только в играх. Это могла быть прочитанная книга, комикс, хороший фильм, мультфильм или сериал. Но меня заинтересовал вопрос касательно игр. Какие условия нужны, чтобы человеку предоставить подобные эмоции? Ведь за этими эмоциями стоит самая лояльная аудитория игроков. Фанаты. Люди, которые, услышав новости о выходе новой части их любимой игры, бегут оформлять предзаказ, а возможно и приобретают новые устройства. Все, что будет дальше сказано, это лишь теория, которую еще предстоит проверить и отполировать. Так что не судите строго. Первое, с чем нужно смириться, это то, что не бывает игр, которые нравятся всем без исключений. У каждой игры есть своя конкретная аудитория, которая ищет от этих игр что-то определенного, что мы и пытаемся удовлетворить в рамках конкретного жанра. Не будем забывать, что подобные ощущения не возникают в многопользовательских играх или коопах, так как это сугубо личная история и эмоции, которые не всегда могут разделить окружающие. Как говорится, главный герой может быть только один. Поэтому можно предположить, что под условия попадают сугубо на пользовательские игры. Oh boy. Boy. This way, boy. Следующим вопросом является окружающая среда, в которой находится игрок. Скорее всего, это спокойное, тихое пространство, в котором игрок сможет остаться наедине с произведением. Самое доступное и простое, что приходит на ум, это ваша комната, в которой вы проводите больше всего времени, где каждый клочок бумажки на полу хоть и может выглядеть как мусор, но сама среда располагает к комфортному нахождению в ней. Это именно ваш мир. Насколько важно управление и тактильная составляющая остается под большим вопросом, так как за последние годы способы взаимодействия с контентом очень сильно изменились. Но если рассматривать конкретное пространство, которое мы определили ранее, то это скорее всего контроллер, клавиатура или мышь, или сенсорное управление мобильным устройством или планшет. Но лично по собственному опыту, ни одна мобильная игра у меня не вызывала подобных эмоций. Как минимум по причине большого количества игр, которые больше продают, чем рассказывают. И это следующий критерий – правильные элементы игрового процесса. Такие механики, как лутбоксы, рулетки и многое другое, хоть и выполняют свою основную функцию зарабатывания денег, но в то же время эти механики, словно рыбак, подсекающий рыбу, вытягивают игрока из комфортной среды, в которую он старается погрузиться. Что мы чаще всего и наблюдаем в сюжетно-повествовательных играх последних лет. Они просто не дают с головы погрузиться в мир, который нам продают. И это не значит, что игра не должна монетизироваться. Но если мы хотим, чтобы игрок наслаждался процессом игры от начала и до конца, монетизацию нужно вывести за игровой процесс. Может в главном меню, может в конце игровой сессии, но нужно строже разделять реальный мир и игровой. Как подтверждение того, вы не увидите ни один имиджевый проект студии, который пихал вам рекламу в лицо. Вспомните компанию Sony и их эксклюзивы. В массе своей это цельные продукты, которые не предлагают вам ничего, кроме дополнительных бонусов за предзаказ. Не будем забывать и про иммерсивность. Возможно, это один из важнейших факторов. Ведь то, что игрок видит и ощущает, прямо отражается на нем. Ведь у людей есть масса эмоций, на которые можно давить, стараясь вызвать необходимую реакцию. Не будем сильно углубляться, но есть такое понятие, как основные эмоции. В них входят радость, грусть, гнев, страх, отвращение и удивление. Если воспринимать эти эмоции как краски, а игры как инструменты, можно добиться потрясающих картин. Думаю, вы сейчас можете сразу вспомнить вашего любимого злодея, который убивал и калечил товарищей главного героя, за которого вы играли, издевался над вами,
Ваша ненависть, отвращение и другие эмоции заставили вас погрузиться в игру настолько, будто бы это происходило с вами на самом деле. Порой подобные эмоции настолько ярко отпечатываются, что главный злодей — это единственное, что вы помните об игре. То есть, для достижения эмоций, о которых мы говорим, не обязательно игре быть хорошей, визуально стильной или иметь глубочайший сюжет. Достаточно даже одного элемента, который сможет затянуть игрока в экран монитора. Конечно, как минимум ей нужно быть без багов, что будут сниться в кошмарах. И, наверное, самое сложное — это игровой процесс. Это совокупность игровых механик, сюжета, логической подачи, что не будет отвлекать игрока и будет казаться логичной, сеттинга и многого другого. Тут можно рассуждать достаточно долго относительно того, что есть несмешиваемые жанры игр, что каждый месяц опровергает новоспеченный инди-проект, пытающийся показать что-то новое, что есть механики, которые могут начать мешать, раздражать, вырывая из игрового процесса из-за плохого UX. Но самое главное, что стоит держать в голове: люди приходят в игру, чтобы удовлетворить свои потребности. Совокупность удовлетворенных потребностей и качество испытываемых эмоций непосредственно влияет на игрока. Если хотите узнать, какие потребности люди приходят удовлетворять в игры, есть много теорий и статей на этот счет. К сожалению, чаще всего без какой-либо конкретики или примеров. Trust me. Так что, наверное, самый эффективный метод — это спросить фанатов конкретных жанров, что им нравится от игрового процесса, отфильтровывая незначительные элементы. Вследствие чего можно будет сформировать ядро, относительно которого и выстраивать игровой процесс. Мы уже выделили достаточно много важных моментов, которые в принципе нам подконтрольны, и условия, которые соблюдаются естественным образом. И это, конечно же, нам не дает конкретного ответа на поставленный вопрос. И самое забавное, что его и нет. Как я и говорил в начале, должны сойти звезды, чтобы игра стала лично вашей. Не факт, что даже на 1000 человек найдется один, кто влюбится в вашу игру. Единственное, что мы можем сделать, это повысить наши шансы, выявляя закономерности и применяя накопленный опыт за десятилетия разработки, учась на чужих ошибках. Что как минимум повысит процент аудитории, для которой ваша игра станет тем самым приятным воспоминанием, о котором уже и не забыть. Возможно, ролик получился сумбурным, недостаточно структурированным для такой серьезной темы. Но пока это всего лишь теория, которую еще предстоит проверить, изучив сотни и тысячи игр, провести опросы, их сопоставить и сделать выводы. Возможно, когда канал подрастет, мы этим и займемся. А пока спасибо за просмотр, не забудь подписаться на канал и оставить комментарий под видео. Хочу послушать истории ваших любимых игр. Делайте хорошие игры, играйте в любимые и не теряйте надежд. Всех благ. Adios, kid.